Ну что, пару часиков в Каневском, по колено воды. И вот такие трофейные красноперки. Бомба просто. Вот такую тащить, это шик. Отличная. Давай тазик, наверное. Или на траву. Да, сейчас, чтобы волосы не налетали. Я такую в жизни не ловил красноперку. Красавица. А чем глубже, тем мельче рыба почему-то. А по колено воды самое оно. Под пиво, да, засолим? Обязательно. Ну, все. Короче, брал всю, потому что редко я ее беру. Вот так, в принципе, когда она одинакового видового состава, тогда приятнее под пиво. Чем когда разнобой. Карасик, таранька, там бычок какой-то. Ах, пахнет как. О. Ах, рыбка. Ну, кило два есть, я думаю. О, короче, пойдет. Опарыш я даже не менял. Искусственный опарыш стоит. И поплопопер. Вот так.